лучше едет. Да. Можно дать ей побольше оборотов. Когда включена ВСА, она давит двигатель и не дает ему набирать обороты. Ну, с ВСА есть свои плюсы. Почему? Потому что да, срабатывает как бы блокировка колес, которые пробуксовывают, притормаживают. Еще поедем на горочку, попробуем. Попробуем, как там на горочке. То же самое длинное. Поднимемся вверх. No one ever does it.